Так, по поводу стука в передней подвеске. Что на УАЗе 2008 года образца, что 2019, стуки везде одинаковые. И везде протяжка одна и та же. То есть это у нас передняя тяга. Вот это вот. Гайка на 24. Ой, головка на 24. Это у меня трещотка для убивания. Ну, она что-то никак не убьется, крепкая попалась. И любимый инструмент, без которого никогда не обойтись мне. Ну, может, потому что я рукожоп. Ей очень здорово протянуть. Вот так вот, блин. Короче, даже пока хватает сил, тянем. Эту гаечку тянем. Потом клюшку. Вот она, та же на 24. Здесь стучит. Если не протягивать, раздолбает сайлентблок. Как я игнорировал все эти стуки на прошлом УАЗе. Тысяч за 30 они меня раздолбились вообще полностью. Вообще ходуном ходило вперед-назад. То есть настолько сайлентблок раздолбался. Ну и сзади. Ну, сзади по клюшечке так пойдете. Увидите там сзади. Ну, могу показать, господи. Вот эту вот гаечку расплинтовываем. И все. Подтягиваем. И все, жизнь удалась. То же самое проделываем с другой стороны. Сюда вот идем. Идем. Вот она гайка. Стяги. Ее. Вот клюшечка. Ну и сзади там она аналогично. Блин, это что? Уже что-то оторвал. Я погнул. Вот. И всем стоком кирдык. Так. Что тут у нас? С демпфером. Это я так заглянуть. Ну что же. Он стал плоским. Наш юный друг. Не знаю, работает. Надо сделать молоточек. Дын-дын-дын. Я думаю, он будет в порядке. Цилиндр у нас здесь же. А это просто кожух с этим, со штоком. Так что пока походит. Но я чувствую, на таких дорогах это будет недолго. Жизнь его очень короткая. То есть старым или, что не дай бог, супер старым он не станет. Жаль. Текс. Что тут у нас еще было по машинке? Это уже не касаемо стуков, а блин, что-то в горло попало, блин. Ковид залетел. Становится темно. Так, это вот фильтр еще поменял. Машинка стала плохо заводиться. С утра надо было маслать стартером. Это ее родной фильтр. Вот это. Вот родной это. Мне не нравится он. Он маленький. Нам больше надо. Больше, чтобы большой был. Большой, очень большой. Ну ладно, я купил такой же фильтр, как на предыдущем УАЗе. Нормально. Влез он туда. Правда, пришлось кронштейн отогнуть. Не знаю, машинка стала просто летать. Я не знаю, больше никак не могу сказать. Когда заменил другой фильтр. Это какой-то маловатый. Не знаю. Мне не нравится. Да. Выбрасываю. Вот. А касаемо подвески, всего 6 гаек. Тяга 2, клюшка 2, спереди и сзади 2. Все. Стуки уходят. Что на том, что на этом УАЗе ничего не меняется. Как-то так. Не знаю, что здесь еще может стучать. Больше ничего. Ну, что тут еще может? Да больше ничего. Защиту погнул, как положено. Ну, вот нормально. Вот такая вот фигня.
Все просто. Да.